Нет из других стран. Ну конечно же, вы сегодня слышали пример э -э, реальных программ, которые мы развиваем из нашей партии сестринской скажем так из Польши. Это партия БСЛ, партия сторонниц людового которая в этом году будет 153 года. У нее очень хороший опыт э, и понимание того, как нужно действовать в сегодняшнем непостоянном мире. И то, что они делали успешно в истории, потому что вы сегодня тоже слышали, что такое история, это э, не наука, это собственно э, руководство, как побеждать и то, как те люди, которые побеждали, трактовали те события, которые происходили. Поэтому у них есть хороший опыт. И мы сегодня заложили вот хорошую программу э, по отправке 100 наших детей на учебу с 1 сентября в, в, в разные учебные заведения Польши. И в первую очередь то, что мы, собственно, и говорим нашим представителям регионов, что мы должны дать такую возможность тем людям, которые сегодня из-за войны на востоке Украины, которые переехали с Крыма, у которых много проблем э, с тем, чтобы дать надлежащие условия для образования своих детей, чтобы мы могли это использовать. И польская сторона берет на себя сто процентов всех затрат. Я думаю, что вот мы сделаем первый шаг и первых 100 детишек с нашей страны, с разных регионов, уедет на обучение в Польшу в этом году.